Человек есть тайна. Ее нужно разгадать, и если вы разгадали ее, то не говорите, что вы ее разгадали. Старайтесь жить так, чтобы все в вас было загадкой. Все проходит, и это пройдет. И в том, что мы мучаемся, есть нечто ценное, как в несчастье есть своя благодать. Человек – это не только то, что он думает о себе сам, но и то, что он делает с другими людьми. Мы все стремимся к тому, чтобы быть понятыми, и эта жажда понимания является одной из причин нашего страдания. Мысль, как и все остальные добродетели, рождается, когда она хочет, а не когда мы ее призываем. Человек не может жить без чего-то, что выше него самого, будь то Бог или идеал. Может ли быть такой человек, который не боится самого себя? Сомневаюсь. Смерть – это не конец, а может быть начало чего-то нового и прекрасного. В жизни нет ничего более важного, чем сам человек и его внутренний мир. Моя вера в человека не потеряна, но она претерпела большие испытания.